Здравствуйте, меня зовут Юрий. Я хотел бы поблагодарить фирму Ремонт Он, в частности Евгения, за ремонт моего холодильника. Вот. На днях он начал сильно морозить. Я обратился в фирму. Вот. Евгений оперативно приехал. Вот. Оказалось, что испорчен термостат. Вот. Он оперативно починил. Вот. В итоге сейчас все нормально. Спасибо большое.